Всем здорово! Итак, пока я там грунтую кордобу, на которой я четверть переваривал после ДТП, приехал ко мне мой постоянный клиент. Вот, кто подписан на мой канал, тот уже его видел и примерно знает этот Кайен. Короче, жалобы. Какие жалобы? Сейчас вот сымитирую одну жалобу. Сейчас. Я думаю, на камеру слышно этот писк. И сейчас еще. Там еще по газу, по ГБО. Она на газу. Есть жалобы. Сейчас. Заведу, чтобы усиление слышно было лучше. Что она орёт? Какая-то музыка у него тут стрёмная. Ну-то ладно. Жалобы. По поводу жалоб. Вот. Короче, скрипит суппорт. Скрипит суппорт. Ну, завтра будем делать. Ручка, что у него болтается, дребезжит, болтыхается. Так, по поводу сайлентблоки я уже заказал. Ой, извините, что трясу камерой, фонарика надевал. Оператора нет. Короче, скрипит. Он уже заезжал. Я выяснил, что скрипит. Скрипит задний, верхний, сзади, задний, верхний, задний сайлентблок. Вот, по нему даже видно. В принципе, как-то так. Как-то так. Он там, он. Думаю, видно. В принципе, его даже когда берешь за него рукой и даже с ямы вверх-вниз машину нажимаешь, он так по нему вибрация идет. Это такой маленький лайк-хвак. Кроме визуально, если вы не знаете, что скрипит, а если скрипит, тем более на таких больших машинах тяжелых, что-то один шатает, а один просто рукой пробует, дотрагивается до тяг. Это уже сайлентблок износился, и он там трет, чиркает, ну, короче, ему жопа. Будем менять. Завтра Юрий Иванович придет, будем перепрессовывать. Так, ну и жалобы по поводу суппорта. Вот этого. По поводу суппорта. Тут есть вот направляйки. Причины два. Или может на вот этих болтах, на направляющих, скрипеть. Или же смазать колодки. Только смазать колодки не той стороной, где его тормозят, а где, заговариваюсь, где, короче, давит на них суппорт. Ну, короче, сейчас я сниму колесо, сниму тормозной колодки и продолжим. Продолжаем по поводу скрипа. Вот я вытащил колодки. Колодки повытаскивал. Вот все. Это сам суппорт. В принципе, здесь вроде бы как все карачо. Вот мне вот две колодки. Колодки еще, в принципе, в хорошем состоянии. Здесь, кстати, нету дополнительных пластин. Может, они и не надо, конечно, я не знаю. Датчиков тут нету. Короче, я подразумеваю, что скрип создается вот отсюда. Вот сюда оно давит.
И вот продавлено до металла. И вот когда оно давит, этот поршенек, он проскакивает, ну, при давлении, оно ж там пока плотно прижмется. И оно, у меня есть вот такая вот медная смазка. Медная смазка. Было бы, конечно, неплохо что-то туда подмастить. Только мне даже сейчас не приходит на ум, что там можно туда. Я сейчас еще как вариант. Не, пластины есть, они даже еще и болтаются. Сейчас мы под поршеньки этот самый подмажем. Так, сейчас, ребята, камеру поставлю, сейчас попробую, не снимаются или нет. Сейчас попробую подковырнуть, снять эти пластины и помазать под ними. Да, под ними тоже желательно помазать. Вот такая медная, даже, кстати, вон колодки нарисованные. Вот такая смазка. Хотя я ее использую охрененная медная вот эта смазка. Я ее использую еще фонарь. Делал себе я для этого. И как его? Короче, уличный фонарь на светодиодной матрице. Делал фонарь. И использовал вот эту медную смазку в качестве, как там, не помню, как эта смазка называется. Короче, та смазка, которая тепло передает. Да, что я делаю? Я поменяю и пластины на колодках местами. И пластины. Вот я смазал и под тем, и под этим. Вот. И поставлю, попробую, поменяю сами колодки местами. Эта колодка у меня стояла здесь. Я ее поставлю сюда. Сейчас еще подмажу здесь, где они. Разницы, в принципе, где какая колодка стоит на этом автомобиле нету. А вот на скрип может влиять. Потом еще собирается тоже все очень легко. Вот. Сейчас этот болт тоже штопорный смажу этой смазкой. Кстати, надо пополнить запасы. И посмотрим, будет ли у нас скрип. Можно графитную смазку использовать, но лучше медную. Здесь медно-бронзовая она или хрен не знаю какая она. Ну, короче. Так, не забываем, где эта пластина. Вот под камерой стоит. Ставить, которая прижимает колодки. И потом все мы это дело вставляем туда. Прижимаем пластину. Проворачивать только надо. Так, вот так вот. Ну, заодно уже смажем и болт, который
держит. Вот, в принципе, и колодки стоят. Кто хочет поменять на Порше тормозные колодки, особенно передние, то проще не придумаешь. Ничего здесь сложного нету вообще. Кстати, вот надо хозяину сказать, что у него рулевому наконечнику пришел полный Алис. Причем не полный даже, а полнейший. Ну вот я закрутил. Короче, мужики, сейчас я поставлю колесо, чтобы вас не томить. И посмотрим, будет скрипеть или нет. Так, мужики, поставил я колесо на место, затянул, снял с домкрата, опустил. Сейчас посмотрим. Пойдем попробуем. Кстати, да, все в принципе знают, но можно и забыть по запарке. Когда манипуляции какие-то с тормозными колодками, замена тормозных колодок или что-то вот такое, надо пару раз нажать педаль тормоза перед тем, как начинать движение и заводить автомобиль. Сейчас обратно музыка орать начнет или нет? Нет, не орет. Ну, слава богу. Все, педаль стала, ну, такая она должна быть, не проваливается. Потом можно уже начинать, потому что бывает, я даже по запарке колодки поменял, с гаража выезжать, перед забором тормозить. Что же у меня там подъем на горку, а не ровный. Можно и влететь куда-то. Нужно прокачать педаль, чтобы тормозные колодки сжались. Ну, потом сейчас попробую. Вот я нажимаю с мой драный тапочек. В принципе, подожди, это тот же скрипит или нет? Скрип есть, но маленький. Странно. Мы сейчас попробуем, кстати, вперед-назад. Не пищит, кажется, та же самая колодка. Или это не тот суппорт? Да не, вроде бы тот. Итак, что следует выводы? Скрип, конечно, вроде бы как стал меньше, хотя толком не знаю, но однако скрипит. Итак, завтра придет Юрий Иванович, помощник мой, и мы продолжим, потому что этот скрип, может, я думаю, я вот эту металлическую пластину не мазал. Вот эту вот, что стоит. Ее, потому что в принципе тут-то скрипеть уже. Разве что подшипник. Ну, завтра будем выяснять. И, естественно, сниму, покажу, что может быть. Но, чтобы знали, бывает скрипит и вот это. Завтра попробую. И может сейчас попробовать смазать ее. Сейчас, наверное, подыму, смажу этот самый. Да, ну, сейчас продолжим. Так, мужики,
11 часов ночи. Я задолбался, не знаю, что с ним делать. Падла скрипит и все. Короче, вот я здесь и специальной керамической смазкой мазал эти пластины. И снимал эти, пробовал колодки ставить без пластин. Вообще полностью звук даже не меняется. Вот какой был, тональности, там скрипучий вот этот, такой и остался. В принципе, дело в том, что... Где фонарь дел? А, вот. И вот этот болт с пружинкой уже мазал 150 раз. Здесь пшикал, везде все мазал. Здесь пробовал болты, на котором крутится сам суппорт. Ну, затянутые так на синьку, что дай дорогу. Я их даже не смог подтянуть. Думал, подтяну, если что, может где-то там послабленно скрипит. Дело в том, что тут суппорт цельнолитой с куска алюминия, если мне не изменяет память и все остальное. Здесь 6 поршеньков стоит. Че я вон там мазал вот эти, сейчас посвечу, вот эти вот штыри, колодки, уже, блин, позаливал тут все вот этим хером. Даже и на диск попало, блин, пока выгорит, блин. И сюда уже пшикал. Скрипит, падла, и все. Я даже не знаю, что делать. Думаю, может, скрипят, сам поршенек скрипит какой-то. Я сейчас попробую чуток их выдавить и шприцом с тоненькой иголочкой зашприцевать туда тормозухи по чуть-чуть. Вот шприц взял у жены в аптечке. Такой иголочкой тоненькой попробую набрать тормозной жидкости и под пыльник тормозухи, чтобы хотя бы поймать, чтобы, так сказать, выяснить причину, где оно пищит. Пищит где-то в районе суппорта. Как бы как суппорт вроде бы пищит, потому что от суппорта идет звук. А где оно пищит, хрен его знает. Ну ладно, сейчас буду разбираться. Если разберусь, естественно, сниму и скажу. А не разберусь, то будете мне помогать. Итак, мужики, Эврика, я его победил, ваш Вася. Блин, вот меня просили не говорить это, ладно. Короче, мужики, вот. Сейчас пойду понажимаю на тормоза. Скрип ушел. Подскрипывает только вот это колесо. Ну то... Вот. То колесо левое, правое не скрипит вообще. Правое только подскрипывает. Но тогда, когда скрипело, правое, левого вообще не было слышно, потому что от правого скрип такой стоял, как на тысячелетней какой-то карете. Такой скрип стоял. Все-таки, оказывается, наверное, я их, конечно, не разбирал. По-хорошему бы можно было бы разобрать, посмотреть, что там. Я просто взял, так как я вам и говорил, вот этим шприцом через пыльничек. И то, именно что я продырявил, ну именно загнал иголку в пыльник, там 2. А на 2 получилось выдвинуть поршенек и, ну, короче, там, где он прилегает, пыльник, вокруг пыльничка, просунуть иголку. И вот у меня ушло 2 шприца 10 миллилитровых, 20 миллилитров на 6 поршеньков. Короче, ушло тормозухи и скрип ушел. Оказывается, падла скрипел при нагрузке, потому что, блин, жаль, что я один. Некому мне
помочь сейчас, чтобы вы увидели. Когда конкретно на заведенном моторе нажимаешь педаль тормоза, суппорт же он вот так вот обхваченный, и он получается прям раздвигается чуть-чуть, видно его прям как конструкция вот эта вся, вот это, получается играет, при нажатии она аж раздвигается, и именно заметно, что она ходит. И больше всего, что поршенек встает при большом усилии и давлении, встает наискось, и где-то там начинает подскрипывать, может где-то там выработка или что. Ну короче, автомобиль не новый, 2004 года Porsche. Понятно, что здесь уже и ходовка скрипит, и суппорта скрипят, все скрипит. Ну, вот таким вот макаром, не знаю, посмотрим. Скрип сейчас ушел, потому что мазанье вот этих пластин, хотя бывает и пластины эти скрипеть начинают. Но в моем случае эти пластины, болты, я их смазал уже, обмазал так, блин, не знаю. И этот, вот такой вот керамическая высокотемпературная смазка, вот такой вот, правда она выгоревшая, престовская, хорошая, кстати, классная смазка. И медной смазкой мазал, короче, дал лампочки, пока вот это не зашпинделил туда этих самых тормозухи. Наверное, пересохли там поршеньки. Ну так, короче, ладно, мужики. Всем спасибо, всем пока. Извините, если что не так. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Я уже уставший, пойду я сейчас отдыхать уже. Сейчас соберу, опущу этот Кайен, чтобы не оставлять его без колеса на ночь. И вот так вот. Так что будет еще много всего интересного. Там у меня Кордоба стоит, надо делать. Короче, до хрена работы. Не успеваю все снимать, показывать. Ну, буду стараться. Всем спасибо, всем пока.